Так, у нас на обзоре сегодня китаец, колонка KOF 626. После долгих поисков, прослушав ее, решил ее взять как универсальную колонку, чтобы музыку послушать на гитаре и поиграть в караоке, попеть. Ну, вкратце обзор стандартный, да, у нас здесь по панели. Включение, выключение. Так, это у нас включение светомузыки. Это у нас громкость микрофона. Здесь общая громкость. Эти эквалайзеры басы дают и громкость. Эквалайзеры стандартные тоже здесь. Так, здесь у нас это громкость гитары. Здесь уже эффекты на микрофон. Эхо, дилей, бас, высокие частоты. Здесь у нас зарядка. Здесь у нас вход AUX. Спереди у нас SD, USB. Кстати, функция здесь есть записи на флешку, но я не пробовал еще, честно. И вход гитара, микрофон. Так, здесь у нас бутафория, просто здесь у нас высокочастотник. Здесь у нас большой динамик. Так, у нас имеется ручка для перемещения. Сзади ничего нету. Боковые прихваты. Так, добротно вроде сделано все. В комплекте у нас микрофон такой один и пульт. Сейчас я установлю, будем записывать музыку сначала, потом попробуем и караоке, и гитару записать, посмотрим, как будет звучать. Как бы без практики особой, без подготовки, хочу одним файлом все попробовать. Я не музыкант, но будем пробовать. Я думаю, будет понятно. Просто сам, когда искал отзывы, ничего не мог найти по этой модели, чтобы вам было легче выбирать. Так, дальше у нас музыка пошла. Записываю на петличку, простую, дешевую, на сотку. У нас идет. По Bluetooth я уже подключил. Планшет. Сейчас будем музыку слушать. La seca, todo el mundo es patilla en la discoteca. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Y cielo. Мощность на 50% где-то сейчас. Чуть-чуть уменьшил. Вот. Общую громкость уменьшил, видите, микрофон работает. Пошел, Так, попробуем другую композицию. Я не знаю, там правильно подобрал дистанцию, нет. Зависит еще, как микрофон далеко стоит или близко, тоже качество звука. И слушать надо обязательно в наушниках, чтобы приблизительно было понять звук. Звук, на мои ощущения, очень качественный для этих колонок. Может, пересмотрел много колонок в этой ценовой категории. И звук ужасный был везде. Здесь нормально, нравится мне. You don't know about me, you don't know, you don't know, you don't know about me, you don't know, you don't know, you don't know about me, you don't know.
попробовать, как она с микрофоном срабатывает. Так, сейчас выберем что-нибудь. Раз. Раз, два, три. У ночного огня под огромной луной темный лес укрывал на зеленой листвой. Я тебя целовал у ночного огня, я тебе подарю половинку себя. Далекой звезды, песни птиц до утра. Ты смотрела в глаза мои, шептала слова. Ты не верила мне, но любила меня. Я оставил с тобой половинку себя. Примерно так. Теперь попробуем подсоединить гитару. Так. Одним дублем не получилось, потому что гитару забыл настроить. Сегодня установил датчик, когда пришел с Китая. Магнитный датчик плюс микрофон. Сейчас будем пробовать. Басов много. Так, сейчас будем ставить по ходу. Я принес тебе подарок, не тюльпаны, не жасмин, не пион, ты не розы, не подснежники с вершин. Я перо жар птицы,
Раз, два, три. Я снова вижу тебя такой, скорее юбки, твой покой. Ну, в итоге по плюсам все как бы здесь устраивает. Единственное, есть все-таки минус. Особенно если кто хочет музыкой заниматься и не соседи не доставать. Здесь нету выходов на наушники. Ну, этот минус получается. И нет выходов на дополнительные какие-то колонки куда-то еще. Чисто автономная колонка. Я думаю, даже можно какие-то маленькие концерты делать на ней вполне, если с нами кто-то занимается. А так, ну, мне нравится колонка. Причем, как бы я еще не подобрал все настройки, записал все, вот как только пришло, все сходу и записал. Так что смотрите, слушайте, разбирайте дальше сами уже.